Живе Беларусь! Шановні сябры, я ведаю, што вы ўжо шанавалі памяць Матэуша Сітніка, якога забілі на межы, калі ён бараніў сваю айчыну. Запрашаю всіх, хто можа, а 18 гадзіне сёння будзе імша, будзе беларуская служба па маладому паляку, які загінуў за свою айчыну, а 18 гадзіне в дольнай зале Александровского костёла на пляцы Три Крыжы. Сёння о 18 гадзіне, хто можа, калі ласка, падыдзіце, бо лукашэнкаўская пуцінская банда пачынае ўжо забіваць і в Польшы, і забівае палякаў. На гэтым тыдні было вельмі шмат навінаў. Ашламляльным была інфармацыя, якую чамусьці даў былы падпалкоўнік Губасіка об арышце в Польше былых двух добраахвотнікаў, людзей, якія з бліжэйшага асяроддзя боцмана, якія дзейнічалі ва Ўкраіне под псевдамі «Белый поляк», а в Польше работали на Москву. Гэта інфармацыя вельмі трывожная для всіх тых, хто тут в Беларусі. Бо шмат што адбывалася на гэтым тыдні. На гэтым тыдні был юбілей Дениса Івашына. Гэтаму мужнаму беларускаму патрыёту было 45 гадоў, якія ён сустрэл в ШИЗА. Денис Івашын вельмі шмат што зрабіў для беларускага народа. В тым ліку ён рабіў даклад, іншы даклад рабіў таксама вядомы вам палітвязі Рыгор Кастусёў в адзінай міжнароднай сустрэчы экспертаў по теме «Гибридная война супраць Беларуси». Это было в лютом 2020-го в Киеве. И Денис, акрамя всего іншого, в часы, калі амбассадой России кіраваў Михаил Бабич, провел журналистское расследование, что менавіта в 18-19 годзе напередадні выбарчого фарса в амбассаду России стягнули специалистов, якія займаліся акупацыяй Крыма. Вот чаму шмат якія рэчы, якія былі непрападобныя ў 2020 годзе, яны здарыліся. Бо Бабічу, Путіну і Расіі трэба была так званая глубокая інтэграцыя. І вы ведаеце, што уже 4 гады в Беларусі тэрор і рэпрэсіі. Это якраз наступства дзеяння той сеткі, якая ніколі не разбуралася в Беларусі, якая дзейнічае, на вялікі жаль, як паказваюць апошнія падзеі, і в Польшы, і в іншых краінах, якія раней былі пад камуністычнай акупацыяй. І сёння мы сабраліся. Таму яшчэ, што вельмі трагічная дата. 4 гады, як былі затрыманы лідеры беларускай апазіцыі Микола Статкевич и Павел Северинец. Якраз 4 года тому назад мы впершыню смогли выйти на Майдан в Киеве для того, как показать Украине про белорусских лидеров, потому что Украина им так само обовязана. Статкевич выступал на Майдане, Северинец был на Майдане, и они завсёды подтримывали Украину. Мы казали про лидеров белорусской оппозиции, яких закинули на Крестина, яких катовали уже. На великий жаль, наши акции скажались, и шел той набор прозвищев, которые вы все ведаете. Потому что Беларусь рихтовали до того, что вы можете побачить теперь. Микола Статкевич, про его информации нема уже 450 суток. И мы бачим подмену понятию. Коли в незалежной прессе весь час додаются прозвища, про которых так само нема ніякой информации. И одночасно про их в этих же СМИ иде информация. А питание, якое задавала Наталья Радина уже давным-давно: коли Микола Статкевич живы, покажите его. Оказалось зусім без отказа. Хотя лукашенковская банда ранее завсёды показывала людей, калі хтосьці ставил такое питание. Статкевич
сапраўды з'яўляецца таким аналогом беларускага Нельсона Манделы. Але ж мы прыйшлі до того часу, калі асабістая мужнасць, калі адданасць беларускай нацыі, адданасць беларускім нацыянальным інтарэсам практычна нічога не варты. Паглядзіце на радио «Свободе» о пытании, кто является лидерами для диаспоры и для белорусского народа. Натурально, там нема ані Миколы Статкевича, ані Павла Северинца. Бо, калі б белорусам давали информацию, якую мы казали в Киеве, что отбывается на Крестина, то тогда бы люди не поверили, что 80% немагчыма сфальсификовать, и николи в жизни не поверили бы в то, что автозак это просто машина. На жаль, то, что автозак не просто машина, это лёс сотен тысяч белорусов. И далей, на великий жаль, будет еще горш. Вот другой лидер белорусской оппозиции, Павел Северинец, и он не только незаконно осужденный лукашенковско-путинской банды, это первый белорусский политик, який трапил под репрессии уже ЛГБТ+. Бо его абсолютно незаконно выкинули с пенцентра. И не говорится за то, что он 4 года за кратами белорусский письменник. Никто пальцем о палец не ударить, как восстановить справедливость. Хотя зразумело, что это отбывалось при ГБшной владе Лукашенко в Минску. Больше того, была еще еле великая подлость. Коли белорусы подняли белорусские стяги за вес белых ленточек российской оппозиции и змагались на улице без всяких штабов. После этого Европарламент 10 человек вознагородил премией Сахарова. Зараз вы не пригадаете большинство этих людей. А лишь в опошний момент оттуль было выкинуто имя Павла Северинца. И на сегодняшний момент, мало того, что он уже отсидел больше половины своего термина, нема практично ніяких перспектив, как и Павел, и іншие політв'язні вышли ранее терминал с лукашенковской темницы. Бо розное было в свете, а лишь такого маргинального ставления на заходе до белорусских політв'язнів, как сегодня, практично я ніколи не бачу. Мы завжди казали, что в 96-м году Лукашенко здійснил антиконституционный переворот. И никаких выборов при им не может быть, что доказал 2020 год. А лишь теперь на диаспоре тем силой почали отрываться іншей концепции, что до 2020 года было все вельми добро. И это катастрофа для Беларуси, потому что банда была завсёды бандой. А лишь до замены оппозиции в 2020 году было кому стрымливать эту банду, как она не накинулась так на белорусский народ, как вы бачите, бо что день там арешты. И людей арештовывают не потому, что они быцем бы в великой оппозиции, а потому что ездят бульдозер. Не ведаю, давно я бачил Миколу Статкевича, давно я бачил Павла Северинца. Я вельми хочу, насуперак тим нават процесам глобального света, які відбуваються, бо кепська зараз повсюль, со свободами і народів, і особов. Все-таки, как ті люди, яких я завсёды называл на великих митингах в Варшаве, лидеры белорусских партий, организаций, які практично все своє життя змагалися з лукашенковської банди, как вышли на волю, вот тогда только будет шанец у белорусского народа. Я завсёды казал, что это и есть реальная белорусская оппозиция. Да, ей можно здрачивать, ее можно продавать. Шмат кто этим занимается. Але ж правда есть правда. Справедливость есть справедливость. И белорусская нация отрозняется от інших ще тому, что в генах есть повага до законности, а не до лукашенковского беззакония
якое нам навязывают уже 30 годов. И как раз Павел Северинец и Микола Статкевич – это и есть белорусская позиция, это и есть белорусская законность, и это и есть подел на белорусский суд, как белорусы все-таки атрымали магчымасць выбирать белорусскую ўладу. Сегодня на великий жаль, в связку с тем, что лидеры белорусской оппозиции уже 4 года в тюрьме, мы вельми далеко от той кропки, от того права, от их законов, за якія змагаліся і яны, і іншыя лидеры белорусской оппозиции. Во вторник, 11 червня, о 18 године в витрине Дома Всходнего, пляц Конституции 6, отбудется вечерина солидарности с Павлом Северинцем. Приходите. Павел, як и Микола, коли пришли в оппозицию, яны были вельми поспеховыми людьми. Але за кошт того, что они не сдавались ніколі лукашенковской банде, им вельми тяжко было не только змагаться, але нават жить в Беларуси, а сегодня яны в турмах. При этом про Статкевича мы реально больше 450 суток просто не ведаем ніякой информации. Это все вельми страшно. Где выйсти? Выйсти простое. На великий жаль, и Статкевич, и Северинец сегодня являются еще закладниками страшной ситуации. Вот тут в Польше уже давно премьер-министр Туск констатовал, что Европа в передвоенном стане. И зразумела, коли Москва погонить лукашенковское войско на войну, в якой ситуации будут все белорусские политвязни, в том лику лидеры белорусской оппозиции. И они реально сегодня являются закладниками и той здрады, которая была уже давно и протягивается, и того, что вся Европа, весь свет, окремя белорусов, рыхтуется до Великой войны. Але белорусская нация выжила в жахливом 20-м стагоддзі, выжила праз 2 империалистичные войны, выжила, не глядячи на нацистские и коммунистичные репрессии. Веру в то, что все-таки лидеры белорусской оппозиции выйдут на волю. Коли в 15 году Микола Статкевич вышел на свободу, не сдавшийся Лукашенко, на раду унесу ближайшие, и он поставил крыш в память своего деда, який был закатованы Слуцким НКВД. Вельми хочу, как Микола мог выйти и наведать этой страшные трагичные местины, связанные с его семьей. Вельми хочу, как Павел так само бачил вольное поветра в Беларуси, бо он реально практично все свое життя отдал белорусской нации. Это было бы просто справедливо. Але сегодня мы за межой, и справедливо это так само только одно со словом. Тому верим в людей, верим в Беларусь, верим в то, что белорусского народа хопит трымалости, хопит упартости, хопит силу не только выжить, але и перемагчы. И не забываем лидеров белорусской оппозиции, якія сегодня в лукашенковских застенках. И для яких и завсёды было святым то, что я зараз скажу. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Слава нации!